ветерок на цепи, и не удержишь. У души его крылья могучие, без проблем он пронзает все тучи. Дух его равен норову женщин. Он покладистый, коль в настроении, и урчит, словно котик, на ушко. Но, увы, он лишь с виду простушка. Вмиг один в нем вскипает броженье. Что в душе этой странной творится, вдруг становится неуправляем, вьется слепо меж адом и раем. Разъяренный, взмывая орлицей, многоликое ветер создания, в нем и нежность, и дикая сила, и страшна, и коварна, красиво, словно жизни земной одеяние.